Уважаемые главные представители, наша переговора Сергеем Викторовичем и с делегацией Российской Федерации. Особенно хотел бы отметить, что мне очень приятно, что с этой встречи в Новом году... Начинается реализация очень широкой программы двухстороннего сотрудничества, не только на уровне МИДов. Я думаю, что в следующем году будут встречи на многих уровнях и обязательно на самом высоком уровне. Есть мнение и, и, и безосновательно о том, что в межгосударственных отношениях значительную роль играет. Так называемая личная химия, я думаю, это наша первая встреча, по крайней мере, в моем качестве, как министра иностранных дел. чтобы повестка дня межгосударственных отношений Украины и Российской Федерации находила свою практическую реализацию. Мы также все хорошо знаем, какое большое и приоритетное значение уделяет развитию отношений между Украиной и Российской Федерацией главы наших государств, Виктор Федорович Янукович Виктор и Владимир Владимирович Путин. Мы также отдельно сегодня обсуждали с Сергеем Викторовичем целый ряд очень актуальных вопросов международной политики, которые представляют для наших стран взаимных интерес. Взаимный интерес. Наше взаимодействие на международной арене будет продолжено. И, как я уверен, существенно активизировано. Этому будет также способствовать и председательство Украины в ОБСЕ в течение всего года. Мы благодарны российскому руководству за поддержку в свое время кандидатуры Украины и за готовность поддержать ключевые направления украинского председательства. Я считаю, что те вопросы, которые мы сегодня обсудили, в том числе и по взаимодействию в Организации по безопасности и сотрудничеству Европы, показали, что у нас очень много совпадающих позиций. И я думаю, что вот как раз такое совпадение позиций будет усиливать председательство Украины в такой важной организации. Основа нашего Сотрудничество ⁇ это, конечно, прежде всего экономическое взаимодействие. Как вы знаете, президент Украины ставит задачу максимальной экономизации внешней политики, что имеет первоочередное значение на российском направлении. И Россия как самый большой торговый партнер. Украина на сегодняшний момент, конечно, является нашим стратегическим партнером. Убежден, что существующий потенциал наших отношений в этой сфере необходимо развивать и постоянно наращивать. На плановой основе развивается активный диалог между внешнеполитическими ведомствами на стране Украины и России. Наглядным свидетельством этому стало подписание сегодня плана действий между Министерством иностранных дел наших стран на следующий год. Благодарю всех вас за внимание и чуть позже буду готов ответить на ваши вопросы. Сергей Викторович, пожалуйста. Спасибо, уважаемый Дмитрий Александр Александрович, уважаемые дамы и господа. Я тоже удовлетворен итогами нашего сегодняшнего заседания. Оно проходит в период, когда российско-украинские отношения находятся на подъеме. Они характеризуются интенсивным политическим диалогом на всех уровнях, прежде всего на высшем, где достигаются принципиальные договоренности о дальнейших направлениях нашего взаимодействия. И, как сказал Ваня Александрович, безусловно, фундаментом этого взаимодействия является экономика. В том числе и потому, что Результаты нашего сотрудничества в торгово-экономической, инвестиционной сфере напрямую затрагивают интересы конкретных предприятий и конкретных людей, которые на этих предприятиях работают и получают там работу, занятость. Мы в рамках нашего подкомитета экономическими вопросами не занимаемся, занимаются этим наши коллеги в соответствующих ведомствах и координируют всю эту работу комитет по экономическому сотрудничеству, возглавляемый премьер-министром. Но тем не менее мы сегодня говорили о тех перспективах, которые в этой области открываются, в том числе в связи с вступлением в силу для Украины и для России соглашения о зоне свободной торговли Содружества независимых государств. Я уверен, что в этих рамках будут открываться и дополнительные возможности для более интенсивных интеграционных процессов, в которых Россия и Украина будут взаимовыгодно участвовать. На повестке дня нашего подкомитета тоже есть целый ряд вопросов, решение которых напрямую влияет на безопасность, спокойствие наших граждан. И прежде всего в этой связи я отмечу активную работу. Нашей группы в рамках нашего подкомитета по борьбе с новыми вызовами и угрозами, эффективно взаимодействует и наше министерство, и специальные службы в вопросах предотвращения террористических актов, борьбы с наркотрафиком, с организованной преступностью, борьбы с легализацией преступных доходов и с финансированием терроризма. Еще одна сфера нашей работы, которая также напрямую затрагивает интересы россиян и украинцев. Это пограничное сотрудничество. Мы стремились и продолжаем стремиться к тому, чтобы пограничные вопросы решались таким образом, чтобы максимально способствовать общению между россиянами и украинцами, чтобы они имели возможность пересекать границу максимально комфортно и в удобное время. На этот счет уже приняты конкретные решения, они воплощаются в жизнь. Сегодня мы говорили о перспективах на этом направлении. У нас есть конкретные планы, которые также будут реализованы. К этой же категории вопросов я бы отнес и такую важную сферу, как сотрудничество по линии консульских служб. Мы активно взаимодействуем с нашими украинскими друзьями по линии заграм учреждений России и Украины в деле защиты прав наших граждан, граждан двух стран, которые попадают в трудную ситуацию за границей. Из других вопросов выделил Азово-Керченское урегулирование. Наши президенты в июле прошлого года приняли совместное заявление, в котором поручили активизировать работу по подготовке соответствующего договора. И сегодня мы условились такую работу ускорить. Ну и из ä, международных вопросов ä, мы довольны тем, как наши делегации взаимодействуют, координируют свои шаги ä, в международных организациях, включая ООН, Организацию по безопасности и сотрудничеству в Европе, ä, в Совете Европы и в других структурах, включая ä, организацию Черноморского экономического сотрудничества. Мы активно поддержали избрание Украины на пост председателя ОБСЕ в текущем году. Будем исходить из того, что этот год пройдет под знаком активной работы по всем направлениям деятельности этой организации, с тем, чтобы укреплять ее изначальные принципы, принципы, которые диктуют необходимость объединяться все в основе консенсуса. И я убежден, что такая страна, как Украина, страна с опытнейшей дипломатией, сможет сыграть такую объединяющую роль на посту действующего председателя ОБС. Я пригласил Эльда Александровича в Москву с визитом, в ходе которого мы условились особое внимание уделить проблематике ОБС. Хотел бы поблагодарить наших хозяев за гостеприимство, за прекрасную организацию работы в этом великолепном здании. Спасибо. Спасибо. Есть возможность задать по одному вопросу от украинских СМИ и от российских СМИ, пожалуйста.